Такой маленький, а мощный. Мы очень долго к этому готовились, и вот наконец-то мы собрали чемоданы и решили отправиться в небольшое путешествие. Но как всегда я не убрался в машине. Ты почему не убрался перед поездкой? Не так надоела эта шерсть от собаки? Теперь в этом проблем нет, пылесос всегда под рукой. Ты только посмотри, сколько грязи собрал. А также есть очень удобная насадка для сбора волос. А в комплекте целых 9 насадок. А также можно использовать на продувку. Можно использовать даже для накачивания лодок. Теперь пылесос всегда под рукой. Кстати, а артикул в описании. А у нас теперь уборка в машине не займет много времени, потому